Всем привет, я на канале Ульяна Борисова. И да, пожалуйста, не обращайте внимания на посторонние звуки. Это мое первое видео, и я хочу снять распаковку вот таких вот сюрпризов. Тут их 7. Такой вот киндер-сюрприз. Коллекция Disney. Вот. 2 сюрприза для кукол, канцелярия. И да, тут сзади написано, может попасться сюрприз дополнительный. И 4 сюрприза таких. Наклейки героев из мультфильмов. Ну что ж, начнем. А для начала подписывайтесь на мой канал и ставьте лайки и пишите комментарии. Вам нравится то, что вот как я снимаю всякие такие сюрпризы, открываю, то я буду дальше снимать. Ну что ж, начнем. Для начала я бы хотела открыть вот такой вот сюрприз для кукол. Так, открываем здесь. Тут попался учебник. Тут еще что-то есть. Тут кольцо. Как я поняла, это и есть дополнительный сюрприз. Вот такое кольцо. И учебник. Мусор убираем в сторону. И продолжаем. Следующий сюрприз тоже такой же. У меня их 2. Что тут внутри? И это нам попалась тетрадь. Так, убираем мусор. Тетрадку сюда. О, у меня есть идея. Давайте будем складывать вот сюда. Вот сюда. И давайте продолжим таким вот киндером. Как я поняла, тут надо отодрать это и открыть сюда. Убираем мусор. И откроем, что там внутри. Тут нам попалась жасмин. Надо ее собрать. Киндер убираем в сторону. Вот такая принцесса Жасмин. Положим ее в корзинку. А мы продолжаем. Так, дальше идут 4 упаковки, наклейки героев из мультфильмов. Так, разрежем. Я разрезала. Вот так. Так. И тут нам попался такой вот, как бы самый главный из, из Мадагаскара. Пингвин из Мадагаскара. Мусор я убираю. Дальше, так, отложим тоже в корзинку. Видите, он в корзинке. И продолжим второй. У нас тут второй пакетик. Давайте его вот так откроем. И тут нам попался дракон из города героев без зубик. А, нет, не из города героев. Я не помню, если честно, как он называется. Вот сюда положим. Дальше у нас и еще 3.
тут нам попался По из мультика Кунг-фу Панда. Тоже кладем его в корзинку. И последний на сегодня сюрприз-пакетик. Кто же нам там попадется? Так. Ой! Да что такое, не открывается? А, вот открылся. И тут... Кто же тут у нас попался? Так. Он не достается, если честно. Как вы думаете, кто здесь попался? Говорю вам сразу. Это из такой вот серии из Магнита. Кто отгадает, тому я Кто первый отгадает, тому я передам привет в следующем видео. Или игру. Ну что, тебе понравилось это видео? Тогда ставь лайк и подписывайся на Много канал. лайков. И да, не забывайте, кто отгадает, кто попался в этой пачке, тому я передам привет. Так что пишите свои ответы в комментариях. Но это еще не конец. Сейчас мы покажем коллекцию, которую мы сейчас собрали. Да, сейчас я вам покажу то, что попалось за сегодня. Это учебник, с которым нам попалось кольцо Love. Вот так. Наверное, на видео так вот перевернуто, но все-таки я так Love. Так, дальше попалась тетрадь. Всем привет. Мы сегодня сразу милые. Не обращайте внимания. Дальше принцесса Жасмин. Как мы... Это, я не знаю, но вроде это моя любимая. Любимый Раза Дэш играет в Мэн. Такой пингвин. Вы знаете эту игру? Она уже старая, конечно. Беззубик. Ну, не обращайте на нее внимания. Но у меня, конечно, цвет И По. меняется. Ну, давайте начнем. Так что Сейчас мы ставьте лайки сходим и за подписывайтесь на канал. менеджером. И Главное, чтобы всем пока!